Привет! Сегодняшняя наша история 14 ноября. Она называется «Книга без слов». У Алисы в комнате есть книжная полка. Там много интересных книг. Алисе нравится листать книгу, в которой совсем нет слов, только одни картинки. А знаешь ли ты, что сказать Богу спасибо можно без слов? Как это сделать? Нужно поступать хорошо и слушаться Бога. Наши добрые поступки покажут, что мы благодарны Богу за Его заботу и любовь. Попробуй сегодня говорить Богу спасибо. Мой библейский стих. Благодарю Тебя от чистого сердца. Псалом 118 глава, 7 стих. Моя молитва. Добрые дела, Господи, творю, так Тебя всегда я благодарю.